30 миллиардов рублей, и завод здесь в Татарстане стоит порядка 28 миллиардов рублей. Очень важный факт или очень важный слайд, который необходимо обязательно знать. Вот все говорят, что зачем делать заводы, давайте будем заниматься сортировкой, давайте будем заниматься вторичной обработкой отходов и так далее, и так далее. И мы с этим согласны. Мы абсолютно точно говорим, что этим нужно заниматься. Более того, программа «Чистая страна» федеральная, собственно, об этом и говорит. Вот здесь представлена графически, так скажем, некая схема или некая иерархия обращения с отходами. И мы, как мусоросжигательный завод, являемся только лишь финальной, заключительной стадией этой большой программы. А на первом этапе этой программы, безусловно, раздельный сбор мусора. Это вот те самые разноцветные контейнеры, которые должны быть установлены во всех домохозяйствах. И уже от нас с вами, от людей, которые будут выкидывать отходы в эти контейнеры, будет зависеть от того, насколько эта программа будет эффективно работать. Если каждый из нас будет сортировать эти отходы и выбрасывать по разноцветным ящикам, значит программа будет эффективна. Если мы будем смотреть на эти ящики, а выкидывать, тем не менее, все в один, тогда она будет работать неэффективно. Поэтому вот все те, кто об этом говорит, и все те, скажем так, противники всей этой реформы, в общем-то, вот, наверное, они и первые не собираются выкидывать отходы, исходя из раздельного сбора. Но тем не менее, пилотные программы уже идут, вот, в частности, в Московской области, в 2 регионах. В прошлом году эта пилотная программа показала очень хорошие результаты, и в этом году принято решение этот пилот распространить на все регионы Московской области. Следующий очень важный элемент этой большой программы – это, соответственно, сортировка мусора. Будут выбираться региональные операторы, так называемые, и в Татарстане, и в Московской области. И эти региональные операторы будут возводить так называемые сортировочные комплексы, сортировочные станции, задача которых будет как раз-таки осуществить сортировку того мусора, который очень аккуратно нами с вами собран в разноцветные контейнеры. И вот тот мусор, который возможно будет отправить на вторичную переработку с этих сортировочных станций, он, соответственно, будет отправляться туда. А тот мусор, который невозможно отправить на вторичную переработку, он будет отправляться, соответственно, уже на утилизацию на мусоросжигательные заводы. Ну и, безусловно, будет некий процент захоронения, хотя, скажем, вот здесь в Татарстане наша цель и цель этой программы – добиться захоронения нулевого, так как это есть на сегодняшний день в Швейцарии. В Швейцарии нет ни одного полигона ТБО, весь мусор, часть его утилизируется на вторичную переработку, а часть его утилизируется, соответственно, в мусоросжигательных заводах, которых, кстати говоря, в Швейцарии более 30 штук. Теперь, еще один миф, или мысль, которую высказывали противники этой реформы, о том, что мусоросжигание или термическая утилизация мусора – это ошибка. Необходимо все отправлять на вторичную переработку, весь мусор. Это миф, это неправда, это ввод в заблуждение. Почему? Потому что мы базируемся на опыте европейских стран, которые занимаются этой проблемой и этим процессом уже не первые десяток лет, вот Швейцария в частности. И они сумели добиться, вот скажем, Германия, чемпион мира в этом смысле, сумела добиться только лишь 60% уровня отправки отходов на вторичную переработку. Соответственно, 40% коммунальных отходов не подлежат вторичной переработке. И это мировой опыт, это факт. Поэтому вот эти вот 40% необходимо с ними что-то делать. А можно с ними делать 2 вещи. Либо захоранивать на полигонах, либо, соответственно, термически обрабатывать или сжигать на соответствующих заводах. Что и делает весь цивилизованный мир. Он сжигает эти отходы на мусоросжигательных заводах. Здесь приведена статистика, но, как я уже сказал, средний уровень по Европе это 50% на вторичную переработку. Такие страны, как Германия, добились уровня 60%.
100% нет ни у кого. Поэтому, когда многие люди об этом говорят, это изначально неправильная информация. Теперь следующий элемент относительно технологий. Опять же, мы слышим с вами очень часто, что технология не та, технология неправильная, технология вообще нигде не применяется и так далее, и так далее, и так далее. Так вот, опять же, хотел бы вас заверить, что это неправда, а правда и факты представлены вот на этом слайде. На самом деле технология называется сжигание, атмосферное сжигание, то есть сжигание в атмосфере. Колосниковая решетка – это лишь элемент этой технологии, так же, как вот в любом камине, когда дрова лежат на решетке, вот эта решетка внизу, это есть, по сути дела, прототип колосниковой решетки. Основная задача этой решетки – максимально четко высушить и эффективно высушить мусор, когда он подходит к зоне сжигания, и максимально эффективно регулировать потоки воздуха для максимально эффективного горения, собственно, мусора. Вот. И вот здесь мы с вами видим, что порядка 90% всех заводов по миру, а в мире чуть менее 2000 заводов подобного типа, мусоросжигательных заводов, порядка 90% заводов работают именно по технологии атмосферного сжигания. Оставшиеся 20% разные технологии, но все эти технологии оставшиеся, они не нашли применения в промышленных масштабах. То есть все эти технологии, как правило, используются на очень маленьких объемах мусора. И именно поэтому решение было сделано с точки зрения просто логики. Да? Если весь мир работает по такой технологии, если 90% заводов работают по такой технологии, наверное, это правильно. Наверное, эта технология эффективна. И, наверное, мы должны применять такую же точно технологию, а не изобретать велосипед. Именно поэтому, когда проводился конкурс в прошлом году на уровне федеральном, и была определена технология атмосферного сжигания. Значит, следующий элемент, который очень важен, я его раскрою в общих деталях, Елена потом немножко расширит и добавит, это то, что касается загрязняющих веществ, отходящем с завода паре. Да? То есть мы с вами видели в фильме, что, в общем-то, из заводской трубы выходит белый безвредный пар. Значит, на левом слайде, на левой диаграмме приведены европейские нормы и европейская фактура, то есть средние, вот синие полосы – это европейские стандарты по содержанию загрязняющих веществ, ПДК так называемый, как у нас это называется, а зеленые – это фактические данные. Ну и мы с вами видим, что в среднем уровень загрязняющих веществ, отходящих в паре с завода, составляет порядка 20% от разрешенных концентраций. Правая диаграмма – это наша диаграмма уже, и я хотел бы сказать, что в рамках реализации проекта в Московской области первая площадка, проект первого завода уже прошел государственную экологическую экспертизу. Соответственно, вот здесь представлены те расчеты загрязняющих веществ, которые, в общем-то, были сделаны по первому проекту. И мы с вами видим, что средний уровень порядка 3-4% от предельно допустимых концентраций. То есть мы на 96% лучше, чем разрешенные концентрации соответствующих веществ, отходящих в паре с завода. И это, соответственно, факт. Теперь в двух словах про технологию самого завода. Отчасти она была показана в фильме, правда, нарезали, конечно же, и она там не была показана со всех сторон, но тем не менее. Значит, три основных элемента в этой технологии. Это, безусловно, котел, в котором происходит горение мусора. Это большая система газоочистки, как было сказано в фильме. Стоимость этой газоочистки, повторюсь, здесь тоже есть миф. Стоимость имеется в виду суммарно и фундаменты, и металлоконструкции, и корпуса, и все, и все, и все. Значит, суммарная стоимость системы газоочистки составляет порядка 30% от стоимости всего завода. Плюс система получения и выдачи мощности, то есть это турбина, генератор и, соответственно, система выдачи мощности в электросеть. Значит, на первом этапе в котле, собственно, происходит горение мусора, и уже здесь начинается первый этап, связанный с экологией.
В верхней части котла температура достигает уровня 1200-1260 градусов. И отходящие газы, которые проходят через этот сегмент газоотводящего тракта, они находятся при этой температуре по времени порядка 3-4, а то и 5 секунд. Вот. А вот те самые пресловутые диоксины, которыми всех пугают, они распадаются при температуре 900 градусов, даже 850, поэтому, проходя через такой большой уровень температуры и находясь в этой зоне достаточно большой с точки зрения распада диоксинов время, в общем-то они все распадаются, и дальше мы уже работаем с менее опасными веществами. Далее идет система газоочистки, которая представляет из себя тоже отдельно взятый комплекс. Сначала стоит специализированный реактор, куда происходит впрыск мочевины и еще ряд компонентов, которые полностью абсорбируют все оставшиеся загрязняющие вещества. И в конце системы стоят рукавные фильтры, о которых мы уже слышали. Это, по сути дела, фильтры, которые призваны уловить какие-то остаточные элементы. Таким образом, на трубе мы получаем тот самый белый пар, который видели в фильме. Ну и далее стоит турбина. В случае завода в Татарстане такой турбина мощностью 55 мегаватт. Генератор, который вырабатывает электрический ток, ну и линии электропередач, которые, собственно, передают электрический ток-систему. Вот это вкратце, в общем, о технологии данного завода. А теперь несколько слов о нашем технологическом партнере. Urs, безусловно, расскажет, наверное, сам. Но я несколько мыслей просто скажу. Почему Hitachi Zosen Nova? Очень просто. Вообще лидерами во всем в этой сфере являлись исторически Япония и Швейцария. Швейцария самое экологическое государство. Япония тоже не отстает от этого. И очень большое количество разработок технологического плана, очень большое количество заводов было реализовано как раз таки в этих странах. Две компании работали в Швейцарии, это была компания Innova, в Японии это была компания Hitachi Zosen. Это, кстати, не та Hitachi, которую мы все с вами привыкли, не та Hitachi, которая делает электронику, это немножко другая компания, которая как раз таки занимается вопросами экологическими, вопросами мусоросжигания. В какой-то момент времени эти компании объединились, и на сегодняшний день компания Hitachi Zosen Nova представляет швейцаро-японский концерн, собственно, который занимает порядка 30% доли рынка вот в этом бизнесе. Именно поэтому мы идем в партнерстве с компанией Hitachi Zosen Nova, как с компанией, которая является, в общем-то, лидером данного рынка, как с точки зрения опыта, так и с точки зрения технологий. Далее, компания Hitachi Zosen Nova готова участвовать в этом проекте не только как поставщик оборудования и технологий, но и как и полноценный финансовый акционер. То есть для компании этот проект является очень-очень значимым, потому что для них это, по сути дела, первый проект на территории России. Ну и, безусловно, трансфер технологий, как я уже сказал, атмосферное сжигание практикуют многие, порядка 90%. Заводов по миру работает на этой технологии, но сердцем этой технологии является та самая колосниковая решетка, которая, как я уже сказал, призвана организовать процесс горения мусора наиболее эффективно. Насколько эффективно и хорошо спроектирована эта решетка, настолько эффективно и полно будет гореть мусор. У компании Hitachi Zosen Nova в этом смысле есть очень хорошие наработки. Их конструкция решетки является наиболее оптимальной, наиболее эффективной. И именно эту технологию мы будем реализовывать здесь, в России. Кроме того, Hitachi поставляет нам полный комплекс, повторяюсь, полный комплекс системы газоочистки под ключ по своей технологии, которая гарантирует нам как раз таки вот ту самую практически 100% очистку всех загрязняющих веществ, отходящих в адрес завода. Все правильно сказал? Значит, ну, здесь представлена некая статистика по тому, каков уровень захоронения на полигонах, и он
вами в черный цвет. Значит, ну, мы с вами видим, что правая колонка – это Российская Федерация, к сожалению, и у нас все отходы захораниваются на полигонах, что очень плохо. А вот левая колонка – это Швейцария. Здесь черноты нет вообще, и в этой стране нет ни одного полигона.